Для тех, кто умудряется болеть летом, у меня есть радостная новость. Если вы в июле в 30-градусную жару заболели так называемой простудой с насморком, с кашлем, с температурой, иногда может быть даже, да, ну, может быть там и рвота какая-то, и понос и так далее. Вот, это вовсе не простуда, это совсем другое. Ну, в частности, это, как правило, в 90% случаев, может даже больше, это просто выделение из организма тех веществ, которыми он переполнен, продуктами распада, ну, вследствие известного образа жизни. Да? Отсутствие физической нагрузки, избыток мучного, сахара и так далее, нарушение режима дня, алкоголь, никотин и другие наркотики, эмоциональные перегрузки, тяжелая напряженная работа. Список можно продолжить. Я думаю, вы поняли, о чем идет разговор.